криках дождя, в нервном грохоте грома тонут дворы, подворотни, мосты. Тучи идут в сапожищах из хрома, мокнут деревья, дома и кусты. Бросился зонт под колеса трамвая, мечутся шляпы, порхают платки. Город охвачен кипением мая, залиты улицы, люки, лотки. Дрожь проводов достигает предела, слух раздражающий стон фонарей. Капелька солнца край неба задела и растворилась в ненастье скорей. Бешеный, злой ходит ветер по крышам, топчет железо, и в эту вот хмарь маленький мальчик на улицу вышел. Кустик погладил и обнял фонарь, лужу погладил, как будто котенка, лег на скамейку, нет, он не скучал, синего цвета, глазами ребенка, каждую капельку с неба встречал. И у дождя скоро кончилась пленка. Мальчик светился, он словно горел, синего цвета, глазами ребенка, в синее небо лежал и смотрел.